Сегодня у нас замечательная погода. Ветра нет, слава богу. Солнышко. Вот. Решили начать пилить деревья. Ау! Я уже видел. Видел? Один раз? Что? Все-таки девушка будет петь. Ну да. Да. Дерево не маленькое. Ой, что-то хрустит. Сейчас что-то бухнет, похоже. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Матерь Божья. Вот это да. А пеньки нам будут нужны? Чего? Пеньки для чего будут нужны? Можно мы с Артемом сделаем лавочку Можно. для беседки? Давай лавочку. А некоторые пеньки пойдут на столик. Посмотрим. Я разрешила из некоторых. Можно? А только где мы доску возьмем? А вот я Да подождите, нам это еще все убрать нужно для начала. Это самое уже. Дерева нет, уже лежит. Куча дров погорела, да? Да. Ну, вы ж не убрали в прошлый раз. Где Зик? Где он? Вот он, Зик. Пойдем спать. Ну, тут еще одно деревце спилили. Ну, конечно, не такое большое. Веточки сжигаем. Пенечки оставляем на баню. Папа орех подвязывает, чтобы не наклонялся на дорогу. В общем, процесс идет. Все работают в поте лица. Продолжаем дальше пилить. Ох, ё... Страшно? А то. Эх, деревня, родимые края, эх, деревня, голубушка моя. Вот она, деревня у реки, что засела в сердце у меня. Выйдут бабы, выйдут мужики, а соберется вся моя родня. Заиграет старенький баян, и песня над рекою поплывет, и тогда всплакнет душа моя, а потом тихонечко вздохнет. Родимые края, эх, деревня, голубушка моя, эх, деревня, родимые края, эх, деревня, голубушка моя. Ну, пруд наш не пострадал. Практически туда ничего не упало, не насыпалось.
на сегодня все. Деревня, родимые края. Эх, деревня, голубушка моя.